Ребята, я снимаю ночью, уже 21:40. И посмотрите, как красиво горит костер. У меня он такой желто-оранжевый, а у вас он, возможно, виден либо таким тускло-желтым, либо белым. Гляньте, какой он реально замечательный. И небо какое синее. Блин, а вы просто посмотрите. Все, наверное, кажется темным. Но посмотрите, какой костер. Мне уже жарко, если честно. Как будто я в аду каком-то стою. Тут пламя разгорелось. Какое вообще. Со стороны покажу. Главное, грядки не вытоптать. Блин, земля рыхлая, не хочется туда идти. Шарища, это все. Это большинство дров сюда, досок всех. Это я перетаскал. Это перетаскал абсолютно я. И никто, кроме меня. Ну, может, папа немножко. Еще кто-то другой. Ну, как жарко, я сейчас отойду. Капец. Так, вот он вдалеке такой. Давайте пойдем еще на более приличное расстояние. Я знаю, вам ничего не видно сейчас. Буду небо пока показывать. Здесь стройка нового сарая идет. Так, хорошо. Вот он там такая типа звездочка стоит. Так, мой велосипед, возможно, его не видно. Ну, реально, круто. Вот что значит жить в рабочем поселке Приволжском. Вот что такой романтика. Такая замечательная вещь. Там моя кошка Маркизка стоит. Маркиза. Ну, я знаю, вам ее не видно. Может, и видно. Это уже мой дом пошел. Реально прикольно. Замечательно. Маркиза, блин, пинка хотел тебе дать. Но не получилось, не смог. Небо капец какое синее. Да, цвет поменялся. Ну что, солнышко заходит. Да, там у нас запад, там север, восток, юг. И снова запад. Это так фонари мерцают. Ну что ж, ребят. Подписывайтесь на канал. Пока что на канале подписчиков под нулями. Но надеюсь, что скоро все заработает по новой программе. С вами был Реверс С. Всем спасибо за просмотр. Вот я в своей раздолбанной сарай зашел. Удачный винаж. Всем удачи и всем пока.